Ночь душная, окно приоткрыто. В комнате темно, только фонарь с улицы мигает, роняя дрожащие тени на стены. Девушка вздрагивает от тихого тук-тук, будто пальцами по стеклу. 9-й этаж. Она медленно оборачивается к окну и видит бледное лицо, прилипшее к стеклу, с широкой неподвижной улыбкой. Она бросается в коридор, а там все зеркала уже отражают ее. Без лица.